Ну вот это я. На берегу вот этого вот всего. Вот этого вот безобразия. Единственное различие с зимой, я снял с капюшона мех, чтобы не мешал тебе глаза. Так, зимняя погода. Я думаю, на ветру минус 10 будет легко. Так, что у нас тут? Тут у нас шторм. Вот. Так, не очень широкий берег. Тут ездит, чинит провода. Бывает и круче.